За всі роки незалежності Україна так і не побудувала ефективну, а головне дієву систему місцевої влади. Всі повноваження на себе взяла столиця з її ненажерливими чиновниками, які не хочуть віддавати владу на місця. Обіцянок дати повноваження сільським і селищним радам було багато, але далі діло не пішло. Ось в такій безперспективній ситуації опинилась і Авідіопольська селищна рада, але тут ніколи у чужий рот ніхто не заглядував, бо мають свою власну кухню, яка в тій чи іншій мірі дозволяє тримати селищний організм в належному здоровому стані. Не чекаючи важливих столичних рішень, депутати селища вирішують найактуальніші питання життєдіяльності Авідьополя. Нелегким був нинішній рік і для Відіпольського селищного голови Валентини Гамінюк. Деструктивні сили, які завжди були в нашому суспільстві і в віддіполі, не раз намагалися змусити її відмовитися від виконання своїх обов'язків, але всякий раз. Депутати Відьопольської селищної ради висловлювали їй довіру. На ній лежить величезна відповідальність сьогодні. В селищі розгорнулась будова по спорудженню нового сучасного дитячого садка на 180 місць. Ось на цьому будівельному майданчику через два роки має запрацювати дитячий комбінат з найсучаснішою інфраструктурою. Роботи вже розпочато. Закладається фундамент майбутньої будови, значення її величезне. Зведенням дитячого комплексу в експлуатацію в Авідіополі має бути вирішена проблема дефіциту місць у дошкільних навчальних закладах. Помітні зміни і на набережній, яка опорядковується і вже звільнена від залишків будівельних матеріалів. Тут згодом розташується паркова зона відпочинку, яка братиме початок від річки і до другого причалу. Мрія авідіопольців здійсниться, і ми матимемо чудовий куточок відпочинку у Авідіополі. Відверто кажучи, все дається нелегко. А через неймовірні складнощі, тотальний дефіцит бюджету, величезні відрахування у вищестоячі органи державної влади є ще чимало серйозних чинників, які заважають владі ефективно працювати. Про це та інше, ми попросили поділитися селищну голову Авідьополя Валентину Михайловну Гаменюк. Закони давні працювати на місцеве самоуправління. Очень много у нас в последнее время, особенно последние 2-3 года, очень много э, проверяющих организаций. Все стараются как бы помочь в работе, но это настолько отвлекает. Во-первых, э, много бумажного лакита, которые мы буквально вот каждый день, 3-4 организации, те, которые мы должны э, ответить на их поставленные вопросы. Э, не всегда э, мы можем это сделать, потому что есть... Э, закон, который запрещает дать какие-то э, документы, которые потом э, человек будет страдать от этого. Значит, мы это все как-то стараемся делать, но вместе с тем я хочу сказать, что если бы нам больше было власти на местах, если еще 5-6 лет тому назад мы знали все, что лично я могу сказать о себе, я знала все, что у нас в поселке делается. Потому что для того, чтобы какую-то сделку сделал нотариус, человек приходит к нам, берет, оформляет документы у нас, берет определенные решения, и мы знаем, что этот человек делает то ли отчуждение своего имущества, то ли его дарит кому-то. На сегодняшний день мы этого всего не знаем. Если раньше мы давали разрешение, на строительство, на пристройки летних каких-то сооружений. Это все выдавал исполком. На сегодняшний день это все выдает архитектура и градостроительный совет. Я хочу сказать, что это не то, что у нас забрали какие-то полномочия. Это очень неудобно в первую очередь людям. Они ходят сейчас по всем инстанциям, по кабинетам. И в итоге они к нам Лично ко мне приходит и спрашивает, Валентина Михайловна, прошел три раза в круге ада, вопрос не решил. Вот как это сделать? Э, учитывая то, что э, предыдущие, когда это все решалось, на сегодняшний день даже возьмите вопрос земель, земельный вопрос. Сегодня к земле у нас в поселке имеют право делать все. И э, районы, э, земельные ресурсы, районы, и областные земельные ресурсы. Но только не мы. Если сегодня решается вопрос отчуждения какой-то земли за пределами поселка, мы об этом вообще не знаем. А он, оно находится на территории Ведёпольского поселкового совета. И так можно говорить по каждой отрасли. Даже вот посмотрите, сегодня санэпидстанция, мы привыкли, что они всегда наводили санитарный порядок в наших учреждениях, в детских школах, в садиках, да, в, в любом учреждении всегда они приходили. То ли крысы травили, то ли э, всегда мы знали, что знали, куда нужно обратиться. И так жители поселка Ведеболь, то на сегодняшний день... Э, писстанции у нас практически не работает потому что они тоже в своих правах обрезаны но я хочу сказать что те службы которые работают на благо человека они должны работать но ни в коем случае у нас они должны быть на территории поселка а вот областные структуры сегодня свои отделы у нас открывают и я опять наверное таки вернусь к строительству потому что это больной вопрос сегодня сегодня никто не может оформить свои жилье свое. Для того, чтобы получить свидетельство о право собственности, не проходит очень много кругов. Если раньше это просто делалось в поселковом совете и нашем АБТИ, то сегодня этот круг замкнулся и на областных организациях, на областной архитектуре. Так что очень неудобно. Но, учитывая то, что наше правительство уже буквально, наверное, полгода говорит, и старое, и новое сегодня говорят, что будут большие изменения, что отпустят нам то, что должны мы делать, то дай Бог, чтобы это все получилось. Ольга Михайловна, нынешний год для Вас очень важный, ответственный и, и скажем так, масштабный по темпам строительства. Сегодня в видеополе а есть два таких важных объекта, которые находятся под Вашим постоянным контролем. Расскажите об этом более детально. Ну, well, мы... We, uh, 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 в 2012 году, в конце года, выиграли тендер на строительство детского сада. Сложный был у нас 2013 год. Практически мы не смогли начать. В декабре месяце первый транш мы оплатили только для того, чтобы уже начать какие-то работы. Мы, вы знаете, что территория детского садика, там много было насаждений, там нужно было подготовить хотя бы площадку. Ну и вот первый транш, там 3, это, 380... Тысяч мы направили, и имея возможность уже в 2014 году начать это строительство. Опять-таки, очень большая проблема с финансированием. Вы знаете, что казна практически не работает, у нас проходят только защищенные статьи, а как строительство такого не, не, проходило до начала второго полугодия. Сейчас немножечко, слава Богу, продвинулось, и у нас перечисления пошли, но не только по этому строительству, и по дорогам мы делали дороги, и уличное освещение, и много других объектов, которые было запланировано, мы уже смогли во второй половине частично проплатить. Хочу сказать, что э, строители, э, ну, в какой-то степени нам повезло, что тендер выиграли люди, те, которых мы вообще не знали. И опасения были большие, сможем ли мы с ними работать, но оказалось, что порядочная организация... Агрострой сервис и работу начали и работают сейчас, вот мы с вами были на площадке ежедневно работают. Несмотря на некоторые и плохие погодные условия, работа движется. Мы планируем окончание в шестнадцатом году. Так что учитывая, что пятнадцатый год. Мы еще бюджет не утверждали и не знаем, но у нас задел есть еще с этого года. Мы не все средства израсходовали на строительство. Я думаю, что уже активно приступим с 2015 -го года. Владимир вот, э, на сегодняшний день как Вы можете оценить э, Ваши партнерские связи с организациями, которые расположены в Молидиополе? Ну вы знаете, благодаря этим организациям и пониманию руководителей мы в этом году очень... Мы в этом году очень и очень много сделали по нашей набережной. У нас в бюджете ни копейки не заложено было. И вы видите, мы где-то на 1600-700 работы мы сделали. Вы же знаете, очень дорогие земляные работы. И мы сумели буквально, начиная с августа месяца и вот до декабря месяца, мы все время работали. У нас были задействованы очень большие организации. Наш дуродел, там новый руководитель с таким пониманием отнесся к этому, что я даже такого не ожидала. В течение месяца они выделяли нам технику заправленную соляром. Вы знаете, какая сегодня дорогая горючая смазочная, и они нам очень-очень помогали. Гордеевский Александр Михайлович, Сумрай Александр Викторович, много помог нам и Маклашевский Олег Викторович. И нужно отдать должное наш новый глава администрации. Не будучи еще главой администрации, начиная с августа, сентябрь и октябрь месяц, очень много помог нам финансами, очень много помог нам соляра. Для нас это была такая поддержка, что мы очень благодарны. Он еще тогда и не знал, будет у нас главой администрации или нет, но на сегодняшний день его помощь действительно очень ощутима. Хочу сказать, что очень много просто руководителей, кто 200, кто 300 литров соляры, приходили и оказывали помощь была большая поддержка и администрации в этом плане. Ну, наверное, всем уже нам надоело, что у нас такое неухоженное это место, такое красивое на самом берегу Днестровского лимана. Так что, благодаря всем этим, очень много нам помогала Юта. И техника, и соляра, и финансами. Я же говорю, что такую неподъемную для нас сумму для поселкового совета мы в течение 5-6, 4-5 месяцев мы их освоили. особо такой в... Работе Видеоперитского поселкового совета есть, э, скажем так, борьба с бездорожьем в Видеополе. Вот И в этом плане уже наработаны какие-то моменты, да? Да, но в этом году, мы вот в прошлом году не смогли этого сделать, а в этом году мы сделали полностью улицу Туполева э, в асфальте, сделали э, часть улицы Свердлова, ту, которую мы не доделали в 2012 году, и это как бельмо в центре поселка были. Мы сделали текущий ремонт улицы Кирова, текущий ремонт Калинина, э, Карла Маркса там возле кладбища практически уже проехать нельзя было, и на сегодняшний день мы еще делаем улицу железнодорожную вошли в зиму, но опять-таки это все связано с финансами, очень э, Казна пропускает маленькими такими порциями. Значит, дороги уже практически вот эти сделаны, которые я назвала, но мы еще с ними не рассчитались. Организация Меркурий приводит эти работы. Очень качественно работали, огромное им спасибо большое. Хочу еще сказать, что люди, вот все руководители... Поселка с пониманием относится. Мы очень многим должны деньги. Люди ждут, понимают, но знают, что все равно к концу года мы обязательно рассчитаемся. Так что поддержка руководителей предприятий, организаций очень большая. Это взаимосвязь э, вот наших таких хороших отношений с ними. Владимир Михайлович, особую тревогу у наших жителей видеополя вызывает э, будущее работы детских садиков вот, с Нового года. Разговоры разные говорят, уходят, что и закроют, и прекратят финансирование, и так далее, и так далее. Чем вы можете успокоить жителей видеополитиков? Ну, на сегодняшний день у нас большая задолженность по питанию. И опять-таки, благодаря нашим хорошим отношениям, э, наши поставщики продолжают нам питание давать. Мы очень много им должны. Да, действительно. Мы приняли бюджет 2014 -го года. Уже в январе мы знали, что в декабрь нам очень сложно придется, и мы не выполним его. Но э, Садики мы, конечно, закрывать не будем, хотя об этом разговоры идут. Если, ну, я рассчитываю, что районный бюджет нам подставит э, свое плечо. Сегодня День работников местного самоуправления. Это праздник, который отмечает, отмечают депутаты сельских, поселковых, районных советов. Вот Есть и в структуре поселкового совета отделы, и бухгалтерии, и капитального строительства и так далее. То есть люди проводят огромный объем работы. Вот как вам с ними работается? Вы знаете, коллектив очень сплоченный, дружный, хороший. Работается неплохо. Специалисты очень хорошие, понимающие, знающие. Но я хочу сказать, я себя чувствую... Виноваты перед ним. Мы на протяжении последних трех лет не получаем ни премии, ни добавки, ничего. Они э, вот, очень обижены нашим бюджетом, но мы иначе поступить не можем. У нас э, э, два человека, которые собираются вообще уходить, потому что 1300 гривен для специалиста поселкового совета, но у нас дворники, извините, получают на сегодняшний день больше. Но это не наша вина. Мы не виноваты, что у нас так, такие ставки, такие зарплаты ну наше правительство обещает что будет поднимать зарплату я э, от всей души хочу поздравить своих работников потому что они у меня этого заслуживают э, специалисты знающие работающие хорошо и отдают себя полностью у нас э, никогда нету никаких замечаний на вышестоящих органов мы настолько э, себя хвалить как-то бы и не очень прилично но хочу сказать замечаний э, от всех работ отделов администрации и районного совета у нас нет. Все четко, день в день отправляем всю документацию необходимую, все заявления от жителей поселка, все выполняется в сроке. Я хочу поздравить весь депутатский корпус, всех наших 30 депутатов, членами сполкома. У нас и члены сполкома, и депутатский корпус очень дружные. Я вас всех, дорогие, поздравляю с праздником, Днем местного самоуправления. Желаю всем крепкого-крепкого здоровья, счастья, благополучия, чтобы все всегда у вас было и ничего вам за это не было, и чтобы над нашим Видеополем, районом, области Украины всегда было мирное небо, и дай Бог, чтобы скорее кончилась у нас война в Донецке и Луганске, и чтобы мы работали на созидание наших жителей поселка и района.